Всем привет! Я вами Ютуб у нас не будет эм, я хочу сегодня обозреть мою первую легендарку. У меня выпал, ну вот прям час назад мне выпал легендарка. Сейчас мы ее затестим. Хотя я уже ее тесту. На погадайте, мы откроем ссылку. Так, мне никто не выпал. Погнали, Вот наш лего, у меня есть тактика, так, и так. Всё пацаны, думаю что у ну, тебя как-то ощущение, нифига подобного, Нафиг. я не могу уже, шок. Так, сейчас сюда еще бомбочку, сноубочку, и вс. Может. Ну вот так вот мы всех отлывали. Ну вот тактика. То есть вообще лего топовая. Деревом сейчас мы ее тоже пустим. И туда еще тревоги. Так нормально. Сюда еще лего пустим. И до сюда Надеюсь, да, сейчас мы выиграем, а? Нет, мы сейчас, конечно, его не выиграем. Хотя нет, выиграли. Видите, я и говорю, что топовая, топовая карточка. Попробуем вот так. Если же онлайн. Давай. Давай. Бой. И онлайн тоже поедет денег, наверное. Где эту карточку? Да блин. так что я это сейчас Лего не сможет пустить. Блин. А, нет, сможет. Наш Лего. Офигеть. Идиот вообще. Нужно Лего выпустить. Лего тут, надеюсь, зайдет, да? Зашла, все, зашла Лего. Все, Лего, зашла. Блин, мне так повезло-то, что она ну, мне выпала. Пипец. знаете как я радовался. Я не мог очень громко кричать, у меня спал папа. Пипец, ну это было просто жопа как круто. У меня просто сейчас еще почку, может быть, туда пустим? Yeah. Слушай, что тут пацан, тоже нормально играет Чего и нет Леги, но он нормально играет и он, пацан Главное то, что он без Леги играет У меня даже есть Лега я, я, я ему уже до сих пор не сломал Я даже знаю, что его не сломаю Потому что я просто лох мне даже смог сломать эту зеркаль, у него одну, а еще Вальку пустил. Ну, с Валькой играть. Я уже знаете, как давно уже с Валькой не играю? Ну, наконец-то появилась Лего. Знаете, как долго я пытался поймать себе хотя бы Лего? Мне было без разницы, как долго, у меня была задача поймать ее. Это была даже моя мечта. Но она сбылась. Это вообще пипец. Это вообще жопа какого-то. Что у меня сбылась мечта. Мечта. Я, я на четвертой арене уже полгода. И за полгода. Знаете, какая это редкость у этих этих. Рубников, прям, карточек легендарных. Я его сейчас завалю в батарею. нафиг. Ну нафиг. Сейчас еще одну ягоду подпишу. У нас одни летущие пацаны. Что, драйверы нам просто не хватает? Да... Вот это я не продумал то, что он вообще старается. Но ну, все равно 3-1. Нормально. Ну, это будет тоже не очень сложно а, ну, так смотря, давай ты еще будешь играть а, вот пока мои карточки вот мой клан кстати если хотите согласитесь заходите э, вот э, это я Плюс у меня еще вот это второй мэр это вот второй аккаунт. Так, да, и вот мой папа. Ну, ладно, это пока не важно. Вот это лучше, пацаны. Заходите. сейчас можно прям изменить. Открыто, и все. Ну, он снова в лесу, заходить. Мой клан. Все, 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 все. тебе не повезло. Ну, честно, говоря, потому что мне очень сильно сейчас не повезло. что я его сейчас изи сломаю. сказал, вообще, честно говоря, очень сильно сейчас не повезло. что я ему сейчас не могу сразу две сломать этих хрени. А нет, не получилось. Главное, что хотя бы уже одну сломали. Да, нужно было. Зря, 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 я сделаю это все. Зря! И очень тупо. сейчас сюда Лего может затащить мой пламенный драйвен. Защиту! Защиту! Защита, защита, защита! Нет! Нет! Нет, только не убейте моего, моего, ну, ну, не... Джора моего. Бить, Под ней пришлось играть много хороших карт, которые мне нужны были, чтобы снять просто для вас видео. Но я это обожаю, то мне было не страшно, потому что я в 100% их убрал. Ну, как 100% если мне выпадет еще этот, как вам, Выход, как называется? Ну, адская гонча. Если мне еще адская гонча выпадет, то да, считайте, я меня вообще полностью куда она ну, переделась. и мне еще не повезло, мне Дрэгон выпал. Мне выпала сегодня бочка с этим. Бочка с э, гоблинской бочкой. Батя здание. Да кстати, очень топлая карта. Топлая. Она катает в том, что она убивает Драгона. Изи, Изи. Что Изи убивает Драгона, поэтому мне не нравится такая. Что дрэгон это мой самый сложный противник для меня в данный момент, что нижние войска мне вообще не противники. Нижние войска Изи. А вот какие-нибудь там треканы, это для меня это не очень легко. Да. Еще, еще доп время будет. Я надеюсь. Да. Да, все, доп время. Доп время играем, время. Слева и первый раз доп. время играем. И последний раз мы тоже доп. время играем. Хочу пофиг. Главное сейчас затащить. их наплевать. плевать. Богу О, нет. Ну, достали просто. Чисто, чисто. Очень сильно, теоретически, очень сильно достали. Сейчас во всем правилам они меня уже достали. Супер Мне Не первый раз падает лего. Первый раз, сколько я уже не играл в эту игру. Первый раз. Сегодня, скорее всего, на пятую уже перейду, завтра на шестую буду переходить. Ч? А? я не первый раз не тащу с пламенным дрэгоном. Нет, какая фигня. Все нормально играет. Вот этот он уже решил. Да, да он решил. Ну а ладно, на этом мы вот скоро будем уже заканчивать. Вот еще не видели вот этого стада. Вот, вот этот колода пытался выпить. Ну, конечно, это вообще такое. Ну, не повезло, то, что они это играют. Где это? Ну, это как называется. Да. Но... У меня вот, видите, вот эти я купил себе. Все это ну ладно, на этом скоро будем уже заканчивать. Забудем, что не будем заканчивать. Давай третий день и все. Я побегу монтировать этот ролик. да да нафиг. Да ну нафиг, блин. Так, давайте. Так. Это то Не, ну, пофиг. Извините за звуки, которые там. За случайные звуки. Я не рассчитывал, что там еще будет болтать. Ну, ладно, наверное, я... забили. Что-то не видео у меня очень сильный звон. Что видео еще реально никогда не везло. Я уже сколько раз пытаюсь заснять видео открытие. Очень много, мне просто никто не понял. Он еще был открыт. Блин, меня никто не выпал. И я так разозлился, что решил открыть без видео. И у меня выпало лего. нормально, да? Мне даже не успел закрешивать ее, когда она мне выпала. Блин, нет, же... Ты встал на меня уже. Убить, убить этих тобой скелетиков. О, погнали. Ну, то, что тебе больше хоть кинуть. Ч ⁇ и лего кину тебе. Вот теперь тебе нормально, да, братан? Нормально, да? Сейчас еще и драгон кинуть. У меня дракон тоже есть, братан. Тем более такого же, какой. И мушкетик у меня есть. У меня еще есть лего. Еще от тебя. И еще вот так Да, да пофиг уже, пофиг. Наконец-то значит и качку. Все, на этом скоро будем сейчас заканчивать. Сейчас... давайте последний матч и закончим. Смы... я просто прыжу. Я уже на пятой арене. ай Ладно, давайте мы Начали Знаете, как я долго на этой арене пробыл? Мне вот никогда не падали вот такие чуваки, которые используют этого долгого пацана. Я что, уже на пятой арене? Мне повезло, честно говоря, что я перешел на пятую авиа. Ну и нафиг. Ну и нафиг. Да. У, него у него нет легенд, поэтому у меня уже тут обеспеченная победа. Победа, может быть, ничья, но это пофиг. если в видосе... Ну видос у меня будет, конечно, называться перешел на пятую арену. Ну это точно, точно, точно так будет называться видос. Я вас уверяю. Потому что я же перешел на пятую арену. Ну, может не окончательно, но все равно. Я же перешел на нее. Ну не так я не хотел, чтобы я сейчас посрал. какого-то этого тупого Но Мы это тоже не ожидали. Мы это не ожидали. Извините. Мы тоже сюда бомбушку кинем. Не, ну я не могу показать, какая у меня лего есть. Просто не хочешь смотреть. Что меня выиграть уже? Видно то, что он хочет меня выиграть. видно, Натан. Ну то, что ты хочешь меня выиграть. Ну я тебя выиграл. Понял? Тик. Хопа. В магазине новые карты. О, да, перешли на пятую арену. О, смс может быть, сегодня откроем. не сегодня, в этом видео Ничего не напишем. Я перешел на пятую арену. Ну, нормально. А, так, вообще. 1700. Ну, на это тоже мы перейдем скоро. На этом скоро уже будем заканчивать. Да, на этом сейчас мы уже закончим скоро. Но перед этим мы обязательно должны... В мой клан! Войдите, пожалуйста, в мой клан! И я оставлю вам тег клана в описании. И всем удачи, всем пока! пока